Это прямая связь, потому что мы не можем, изучая сверхъестественные способности человека, игнорировать психические способности человека. И психология изучает работу мозга и его влияние на наш организм, на наше поведение и на наш характер. Вот. Соответственно, эти вещи абсолютно перекликаются. Единственное, наверное, направление в психологии, которое близко к парапсихологии, это трансперсональная психология, где идут практики из парапсихологии, из мистики, да, или из магии, из шаманизма, которые направлены на лечение людей, на выведение их из каких-то травм, работа с подсознанием, работа с субличностями и так далее. То есть это вот близкое направление в психологии. А так в целом, конечно же, это все неотъемлемая часть. Вот. Потому что, например, телепатия. Как может телепатия быть связана с психологией? Есть такое понятие когнитивности психологии, работы зеркальных нейронов мозга. Когда зеркальные нейроны мозга работают на высоких частотах, то человек слышит мысли других людей. Мы же вот чувствуем других людей, да? То есть вот там, как будто бы знаем, что человек скажет, но не все могут прочитать прям мысли, вот прям вот слова. Так вот, развитие зеркальных нейронов мозга, что изучает психология традиционная, наука, психотерапия, это как раз возможность телепатии. То есть слышать эти мысли или передавать мысли на расстоянии. То есть через чувствование человека, через его ощущения. Например, чтобы почувствовать человека, его боль, его страдания, его мысли, его тайны, мне нужно через эмпатию, есть такая у нас функция эмпатия, войти в его ауру, так скажем, в его поле и стать на какой-то период времени им, чтобы я услышал его боль, страдания или какие-то тревожности, о которых он думает, о которых хочет он решить, но боится решить. И, кстати, кто не может читать мысли или действительно развиваться в парапсихологии, это люди, у которых некорректно работают зеркальные нейроны, и люди, у которых, как наука нам говорит, что есть отсутствие зеркальных нейронов в принципе человека. И мы наблюдаем такой феномен, как психопатия. Это люди с маниакальными наклонностями, это нарциссы, это люди, не обладающие эмпатией к другому человеку. То есть человек, который не обладает эмпатией к другому человеку, он не сможет его прочувствовать, он не сможет прочитать его мысли, не сможет на него повлиять энергетически. Психологически, да, поэтому нарциссы очень часто являются отличными абьюзерами, психопаты, да, являются отличными абьюзерами на эмоциональной сфере. Дальше, ясновидение. Это процесс получения сведений относительно конкретных событий. Без участия традиционных чувств, и, которые базовые у нас чувства есть, да, это сделать невозможно. А базовые чувства изучает что? Психология. Если какое-то чувство искажено, то будет искажено ясновидение. Дальше еще что? Диагностики какие-то, да, диагностики целительства тоже относятся к парапсихологии. То есть когда чувствительность рук у нас, то есть люди определяют там медицинские диагнозы там, на расстоянии или не на расстоянии, определяют в частности. Так вот, там, видеть сквозь повязку можно. Это что определяет? В психологии это определяет развитие творческих отделов мозга. То есть рациональный человек, сильно рациональный человек, он не хочет видеть то, чего нет. Он видит только то, что есть. Это факт.
Вот. Когда у него творчество более развито, у него начинает развиваться интуиция, начинает развиваться все остальные функции, которые, в принципе, как я уже говорил, должны у нас быть в естественном диапазоне чувствительности. Я вижу будущее в парапсихологии, когда люди начнут, мы идем в тот период времени, когда люди начнут чувствовать других людей без слов. И эта тема парапсихологии будет изучаться, будет расширяться. Она будет пока еще не подвержена каким-то исследованиям, потому что нет таких специалистов, но в ближайшие 10-20 лет эти специалисты вырастут. И я все-таки думаю, что это будет на уровне научного мира. То есть в любом случае мы уже все понимаем, что мы нечто большее, чем тело, и мы ощущаем себя совершенно иначе в 21 веке, и с этим нужно что-то делать нашему человечеству. Это нужно как-то внедрять. Но будет борьба. Я думаю, что будет борьба технократического мира с миром естественных величин. Все-таки, как закончится эта борьба, пока не ясно. Но пока что мир достаточно технологичен. Хотя существует такое понятие, как техномагия, технопарапсихология. Когда уже, и у меня есть лекция на эту тему, когда через технологический мир, через интернет, через сотовые телефоны, через связи можно также развивать свои способности, можно также чувствовать, видеть того, чего не видят другие. Например, музыку, когда она играет, но громкость выключена. Нужно, например, угадать, какая музыка играет. И мои студенты с этим справляются на 100%. Или увидеть текст, написанный в интернете, но при этом смысл хотя бы этого текста. Минорный, он мажорный, депрессивный или какой-то о чем-то счастливом. Но этот текст, он закрыт. То есть ты как бы через поле вот это технологическое пытаешься это просмотреть. Вот такие есть эксперименты. Тоже я провожу, и они спросом пользуются большим. Мой любимый эксперимент – это эксперимент со звуками. То есть я включаю музыку, но выключаю... То есть музыка играет, но ты выключаешь звук на динамике. И вот человеку нужно услышать эту музыку. Какая она? Это классика, быстрая композиция. Либо это рок там, или это что-то джазовое. Ну, то есть человеку нужно услышать. Как это он может услышать? Он должен почувствовать через свое тело и через свое сознание. Но перед этим я даю ему послушать какие-то композиции и прочувствовать, как тело реагирует на эти композиции. То есть включается, например, рок. Человек входит в состояние, то есть отключает свой ум, обязательно отключает эмоции, входит в состояние тишины и чувствует, как тело реагирует на эти колебания, например, роковой музыки. Он просто слушает музыку, пока включенный, и чувствует, ага, мое тело реагирует на эту музыку так, запоминает эти ощущения. Потом он смотрит через сознание на белый экран. Есть техника белый экран, когда ты представляешь белый экран, чисто белый, и во время произведения какой-то композиции просто начинаешь смотреть, что на этом белом экране появляется. Это может быть какие-то линии, это может быть какие-то там картинки или что-то еще. И зафиксировать это. То есть как это отражается. То есть, ага, я вижу рок исполнение или мелодичная какая-то музыка, или медитация отзывается в моем теле так. На экране появляется вот это. То есть мы фиксируем это без эмоций, просто как факт. Оно так есть. Потом следующая композиция, следующая. Но лучше для эксперимента не брать сразу много композиций, максимум 3. Дальше человек, который помогает вам в эксперименте, ну или я, например, в данный момент, да, я включаю музыку, отключаю звук, какую-либую композицию, и человека помещаю в практику, начинает слушать свое тело и начинает смотреть на экран.
и записывает. Первая композиция такая-то. Ну и дальше мы слушаем вторую композицию с выключенным динамиком и третью композицию с выключенным динамиком. В итоге мы сравниваем результаты. И человек удивляется, когда результаты совпадают. На самом деле ничего удивительного, потому что даже когда мы выключаем звук, звук идет в пространство. Даже если звука нету, все равно в этот момент в информационное пространство идет посыл. Это на тонком плане. Человек выходит в информационное поле, в поле сознания. То есть в нашем поле все, что происходит, мы можем зафиксировать. Оно все остается в этом поле. Как происходит то, что люди слышат звук, которого нет, а они хотят его слышать. А он уже был воспроизведен до этого в пространстве. То есть он уже был воспроизведен, зафиксирован. Его можно уловить, даже если ты его не слышишь, если он даже выключен. Понимаете? Любое событие, которое произошло, оно навсегда остается в поле сознания. Навсегда. А с точки зрения традиционной физики нет. Это нельзя объяснить. Только с точки зрения метафизики это можно объяснить. Кстати, метафизика — это та самая наука, которая благодаря своему большому резонансу смогла сдвинуть с мертвой точки исследования в парапсихологии. За что я огромное благодарю. Потому что когда метафизика, которая основана все-таки на обычных физических процессах, она начала объяснять парапсихологические, мистические процессы, она помогла научному миру снисходительнее относиться к людям с экстрасенсорными способностями. Метафизика — это процессы, которые находятся за пределами обычной физики. Очень простое объяснение. Так вот, метафизика нам говорит, что там, где твое внимание, там происходит жизнь. Отсюда же из метафизики взяли все эзотерические вот эти вот редакции, так скажем, что если ты будешь думать об этом, то это произойдет. Если ты об этом не думаешь, то это теряет энергию, это не происходит. Даже если я думаю о том, чего нет, это произойдет. Даже если это, это невозможно, это станет возможным.